Мы приветствуем вас. И сегодня уже 11-й день, и мы снова с вами. Приветствую вас, дорогие мужья и жены. И сегодня мы с вами будем говорить на одной из самых практичных, легких и веселых тем. И тема это языки любви. Все мы слышали уже такое понятие, как 5 языков любви, 5 оснований, на которых мы строим наши отношения. И у всех они, естественно, разные. И у жены, у женщины может быть все 5, а может быть всего 1, у мужчины может быть 2 или 3. И мы хотим сегодня поговорить об этой теме. Понятие 5 языков любви, им пользуется весь мир. Изобрел его христианский пастор Генри Чепмен. И теория эта стала, она не научна, конечно же. Вы не должны воспринимать ее буквально, что прям у вас так все должно быть четко и конкретно. Есть свои нюансы, но все-таки это хороший способ поговорить о том, что нам нравится, что мы любим. И тема очень практическая, и я знаю, что не большинство, я прошу прощения, не большинство, а много недоразумений в семье можно было бы избежать, если бы мы умели понимать, что хочет от нас наш муж и жена. Итак, первый язык любви – это слова, это какие-то вербальные выражения нашей любви друг к другу. Ничто не может заменить слова, которые мы говорим друг другу. Я знаю, что есть такое выражение, что вот докажи делами, докажи, скажи, сделай, поступками. С одной стороны, я согласна с этим, но мы не должны исключать того, что мы все-таки должны говорить друг другу добрые, нежные, ласковые слова. Без этого отношения будут очень непростыми, потому что для человека очень важно слышать в ответ, для человека очень важно слышать свой адрес, слова похвалы, комплименты, слова поддержки, ободрения. Может быть, для кого-то меньше важно, для кого-то больше, но каждому человеку нужен такой язык любви, когда нас хвалят, когда нам говорят, что мы красивые, сильные, умные, добрые, Да, заботливые. Да, ты красивая. Спасибо. Ты сильный. Ты сильная. Ты прекрасная. Да. Я мудрый. Аминь. Да. Вот мы все знаем, что и есть такое понятие, да, и все слышали, что женщина любит ушами. Это правда. Женщина любит ушами, женщина любит, моя жена любит, когда ей говоришь добрые, красивые слова, какая она красивая, какая она привлекательная, какая она веселая, какая она, и какая она. Но не забывайте, что когда женщина говорит мужчине, какой он сильный, какой он мудрый, как у него все получается, что я за тобой как за стеной. Поймите, это тоже слова. Это не просто комплименты, это не просто мы там превозносим своего мужа, но это слова. Это позитивное исповедание. Да, и сложно сказать, что женщина любит ушами, мужчина тоже любит ушами, мужчина тоже любит, когда его хвалят, когда ему что-то говорят. И люди, у которых такой ведущий язык любви – это слова, им очень сложно воспринимать критику, им очень сложно воспринимать молчание, они не переносят неприятных или грубых слов. Мы все их не переносим, но есть люди, которые очень чувствительны к этому. И для таких людей важно, чтобы вот они что-то сделали, им очень важно сказать «спасибо тебе, дорогой», им очень важно сказать «доброе утро», «до свидания». То есть они любят вежливость. И в этом нет ничего фарисейского или наигранного, но для таких людей действительно очень важен вот этот вербальный контакт друг с другом. Вот. И один из языков, как мы можем выражать любовь словами, это уметь просить прощения, говорить «я прощаю», то есть сообщать друг другу словами, что сейчас есть между нами. Ну и мы должны помнить, что важно не только, что мы говорим, но и как мы говорим. Да, интонация тоже о многом говорит. Наши интонации, и с какой интонацией мы говорим эти слова. Да, потому что одну и ту же фразу можно произнести совершенно по-разному. Так, и наш следующий язык любви – это помощь. Помощь – это выражать заботу друг о друге. Да, это мой любимый язык любви. Помощь требует много времени, сил. Это может быть помощь по дому, с детьми. Это может быть помощь любого рода, все, что нам нужно. То есть мне важны слова, но я хочу, чтобы в практической жизни
кто-то мне помогал, чтобы я могла увидеть там помытую посуду или заправленную постель. Для меня это очень важно. На что реагируют люди, для которых очень важно проявление заботы со стороны другого человека. На то, когда игнорируют их просьбы, когда не выполняют их обещания, которые им дали, которые не замечают того, что вот сейчас нужна помощь. Допустим, должны прийти гости, а муж сидит и как будто бы не при делах, вообще не видит, что жена как метеор носится из комнаты в комнату. Вот. Для таких людей это будет конфликт, повод для конфликта. Очень важно, чтобы таким людям проявляли помощь. Это не обязательно что-то серьезное, большое, даже просто спросить тебе чем-то помочь, это уже для таких людей очень и очень важно. Да, и еще один язык любви – это язык прикосновения. Прикосновение мы все любим, когда нас поглаживают, когда к нам прикасаются. Да, И через прикосновение мы можем выразить очень много чувств и очень много оттенков чувств от нежности, заботы, ласки. и до страстного такого желания, когда мы даем друг другу понять, это все выражается через прикосновение. И для некоторых людей очень важны прикосновения. И для них это такой, может быть, единственный способ, наиболее яркий, как показать, что вот этот человек меня любит. Если он подойдет меня, обнимет, значит, он меня любит. Если он не прикасается ко мне весь день, то я чувствую недостаток, голод. Мне плохо, я хочу, чтобы меня подошли, обняли. Мне не важно, что там вокруг происходит, там, помогли мне сегодня, сказали мне что-то ласковое или нет, но мне важно физически чувствовать человека. Вот эти тактильные рецепторы, они расположены у нас по всему телу. И мы можем выражать через прикосновение очень-очень много своих чувств, как сказал Гена. Что нельзя делать с такими людьми? Их нельзя не обнимать, нельзя вести себя такими вот разными моментами, когда мы отдергиваем руки, когда мы вот так вот уклоняемся от объятий, когда мы не подходим весь день к таким людям. Вот. Очень важно быть внимательными к такой потребности человека, своего мужа и жены, и просто прикасаться. Да? Вот я прикасаюсь, и я уже что-то сообщаю человеку, я уже что-то ему говорю, он уже что-то понимает, что я рядом, что его внимание сейчас на мне. И через тактильные вещи, через прикосновение мы можем очень много сообщить друг другу. Следующий наш язык любви – это время. Время – это очень ценный ресурс. Наверное, это все-таки самый дорогой ресурс, потому что он уходит… Да, даже Библия говорит нам о том, чтобы мы дорожили временем. Дорожите временем, потому что дни лукавы, и что уходит быстро время, что дьявол, он хочет нас обмануть, что ой, у вас еще хватит времени. И Бог, он предупреждает нас, что время – это очень дорогой ресурс, и на земле это время существует. Это в ограниченном в количестве. ограниченном количестве, да, нас скоро не будет, скоро земли не будет, нас скоро не будет, у нас самих, у каждого человека ограниченное время. Да, и тут от нас требуется безвозмездно отдать часть этого времени другому человеку. И вместе с этим временем мы дарим человеку частичку своей жизни. И людям, для которых время провождения вместе, такой ведущий язык любви, для них очень важно знать, как и сколько времени они проводят вместе. Такие люди любят сидеть, пить вместе чай, кофе, вместе что-то делать. Что нельзя делать с такими людьми? От таких людей нельзя уходить, не попрощавшись, закрываться в другой комнате, не отвечать на звонки, на сообщения. Такие люди очень чувствуют качественное время. Они понимают, что сходить вместе в магазин – это не то же самое, что сидеть и смотреть друг другу в глаза и общаться, и пить чай. Для них это имеет значение, для них это имеет важность. Для них посидеть в телефоне, возможно, вдвоем в комнате, это не будет качественным времяпровождением. Для них очень важно, что вы делаете, как вы присутствуете друг с другом. И если для вашего мужа и жены это важно, а для вас это не важно, впрочем, как и с остальными языками любви такая же проблема. Мы же в первую очередь любим так, как мы хотим, чтобы нас любили. А чтобы любить так, как другой человек хочет, мы должны уже прилагать усилия. Вот. И последний язык любви – это подарки. Когда мы дарим подарки, не забываем о днях рождения, о памятных датах, когда сюрпризы делаем. Вот у Гены есть такой язык любви. Мне вообще не принципиально,
забыли, я могу сама забыть про свой день рождения. Гена у нас считает годовщины нашей свадьбы, вспоминает о них. Гена любит сюрпризы, я их не люблю. Вот. И для меня подарки, в принципе, не имеют большой ценности, но это не говорит о том, что для меня это вообще все равно. Нет. Все языки любви важны. Все они важны для каждого человека. И моему мужу важно и внимание, и нежность, и прикосновение, и время, проведенное вместе, и подарки, и слова. Мне тоже все это важно. Но все-таки есть какой-то один-два ведущих языка любви, до которых нам легче достучаться друг к другу и сообщить, что я тебя люблю, и я отреагирую на это, о да, вот тот он угадал, вот мне так подходит, это отзывается у меня в сердце. И мы должны быть очень чуткими к таким вещам. Иоанн нам говорит, станем любить не словом или языком. То есть, другими словами, я бы мог сказать, не только словом или языком, но еще и делом и истиной. То есть то, что мы говорим, это еще не значит, что мы проявили всю любовь или всего себя. Что с нас больше не да, требуется что, ничего. Что с нас больше ничего не требуется. Если моя жена любит ушами, то это не значит, что мы должны просто поить ее вот этими словами и все, и до свидания. Но есть еще, конечно, обязательства в нашей жизни. И он предупреждает нас, что станем любить не только словом и языком, но еще и делом и истиной. Доказывать любовь на словах. Вот. И пусть эти 5 языков любви, их несложно разобрать, несложно заметить их друг в друге. Я думаю, что каждый из вас узнал свой язык любви. Поговорите об этом, пообщайтесь, пройдите даже тест. Мы оставили ссылку, если вам сложно разобраться в себе. И будьте внимательны друг к другу, старайтесь любить так, как хочет этого другой человек. Это очень важно, замечать потребности другого и в смирении, и в любви друг к другу служить тем, чем мы можем послужить другому человеку и проявить к нему чувство любви и дать ему почувствовать себя нужным и любимым человеком. Да. И цель наша – узнавать друг друга, узнавать, какой у нас язык любви, как мы реагируем на то или на иное. И вот эта цель вообще наших отношений, цель наших отношений – делать приятное друг другу. И делать мы это можем, только изучив друг друга. Да, узнавая друг Да, друга. и на сегодня мы с вами заканчиваем и ждем с нетерпением завтрашнего дня. До встречи.